Добрый день, уважаемые коллеги! Вас приветствует компания «Бизнес-решение». Я Виктория Трофименко, специалист-консультант по бухгалтерскому учету в бюджетных учреждениях. Сегодня я вам расскажу, как в программе «Камин. Расчет заработной платы» версия 3.5 ввести учет по договорам ГПХ с физическими лицами. Итак, мы заключили договор с физлицом. Как же его здесь оформить? Заходим на закладку «Кадры», через плюсик ищем «Договор». У нас открывается договор подряда. Выставляем дату договора, галочка должна стоять «Заключение договора» и обязательно проставляем галочку «Акт выполненных работ». Тогда у нас появляется закладка начисления, это важно. Если у нас с вами договор ГПХ с сотрудником, тогда вот здесь мы можем тоже проставить необходимые галочки. И трудовую функцию, и предоставлять вычеты и так далее и тому подобное. Также можно использовать галочку «Несколько исполнителей» и галочку «Добавить запись о стаже». Это если сотрудник. В данном случае у нас с вами физлицо. Выбираем вид договора. Он автоматом здесь стал договор гражданско-правового характера. Проставляем номер договора, дату договора. Можем прописать наименование договора. У вас оно будет свое. С исполнителем выбираем исполнителя, неважно кто. У меня физлицо, вы выберите свое физлицо, которое вы создадите в программе заранее. Выбираем период, на который мы заключили с вами договор. Проставляем обязательно сумму договора и прописываем текст договора, который попадет у нас в печатную форму. Далее параметры начислений. Выбираем начисление, договор подряда. Если его нет, мы должны его с вами создать. И здесь вид дохода обязательно выбираем 2010. Либо это может быть и здесь вот еще есть выше у нас. Это 4820. Они отличаются. Вот нужно понимать, что они разные виды доходов здесь. Это иные доходы, а это доходы именно по гражданско-правового характера. Если мы сюда с вами зайдем, необлагаемые ФСС НС. Бывает в некоторых случаях, что они могут быть и облагаемые, то есть это вы уже сами должны смотреть. Выбираем договор подряда, начисление. Если его нет, мы его создаем. Выбираем подразделение, если оно есть. И статус работы для физлица это не важно, он никак не повлияет. Должности у нас нет, потому что это не сотрудник. Выбираем КБК и статью затрат. Далее проходим на закладку начисления. Здесь у нас с вами автоматически все заполнилось. Проводим наш договор подряда. И на основании этого договора здесь сразу есть кнопочка «Выплатить». Создается межрасчетная выплата. И программа уже здесь ставит сама галочку за вычетом НДФЛ. То есть программка посчитала с 50 тысяч, НДФЛ будет 6500 и сумма к выплате 43 500. Таким образом, очень быстро и легко мы с вами создали договор ГПХ и выплатили человеку по договору. Надеюсь, что это видео было вам полезно. Всего вам доброго, до новых встреч!